Друзья, всем привет! Вы на канале Варанчо. Меня зовут Вова, наши приключения продолжаются, и в этот раз мы в Берлине. В этом выпуске вместе с вами мы прогуляемся по городу и посмотрим его главные достопримечательности. Поехали! Доброе утро, дорогие зрители! Мы уже в Берлине, и с этого момента начинается знакомство с главной достопримечательностью города. Сегодня на улице очень-очень холодно, и с самого утра мы уже добрались к одной из самых красивых достопримечательностей этого города. У меня за спиной дворец Шарлоттенбург. Это один из самых крупнейших и наиболее значительных дворцовых комплексов в Берлине и один из наиболее изысканных примеров архитектурного стиля барокко во всей Германии. И также я хотел добавить, что этот дворец входит в топ-100 дворцов и крепостей мира по одной из версий, и мы сейчас отправимся туда, чтобы выяснить, правда это или нет. Конечно, со стороны дворец выглядит очень впечатляюще. И я в интернете слышал и видел такую информацию, что этот дворец не пострадал во время войны, точнее пострадал совсем немножко, и сохранились его чертежи, его восстановили. Сейчас посмотрим, что там внутри, но я обратил внимание, что народ туда почему-то неохотно заходит. Я также владею такой информацией, что внутри есть музей, куда можно зайти за дополнительную плату, но больше всего внимание туристов привлекает не музей внутри, а парк, который находится с обратной стороны этого дворца. И, собственно, туда мы сейчас и отправимся, наверное, тоже. Просто посмотрите, какая красота. Еще и вышло солнышко. Да, жаль, конечно, забор стоит перед дворцом, но ничего. Парк шикарный. Дорогие друзья, мы нашли Шарлоттенбургского аиста. Сейчас добрались до центрального железнодорожного вокзала. Хочу показать, как вам выглядит он со стороны. Здесь, конечно, возле центрального вокзала уже очень много интересных личностей, и уже чувствуется разница между Нидерландами и Германией. Да, нужно быть начеку, быть осторожными. Сейчас мы пойдем к центральной площади и посмотрим здание Рейхстага. С противоположной стороны мы сейчас покажем, уже открывается вид на купол. Надеюсь, что там нас ждет что-то стоящее и интересное. Здесь по пути в сторону Рейхстага нам попался интересный мост и открываются крутые виды. Сейчас покажем вам, здесь курсируют лодочки. Мы обязательно узнаем, сколько это стоит, и, возможно, тоже покатаемся на них. А теперь взгляните, какой вид на реку.
Сейчас за спиной вы видите символ Берлина и всей Германии, это Рейхстаг, изначально так назывался парламент. Не буду рассказывать супер интересную научную информацию про это здание, потому что каждый из вас может это найти в интернете самостоятельно. Единственное, что я хочу вам сказать, то что в это путешествие, пока мы будем в Берлине, у нас будет возможность подняться на самый верх этого здания. Мы посетим купол Рейхстага и расскажем вам, как это можно будет сделать бесплатно. Не нужно покупать никакие экскурсии, тратить на это деньги. Вот. Но это мы с вами сделаем чуть позже, потому что посещение купола у нас назначено на 8 утра. И мы будем одними из первых, когда он только откроется. Сейчас прогуляемся здесь вокруг, заснимем это здание и покажем вам всю красоту его. И вот такая вот поляна напротив этого знаменитого здания, где можно пофотографироваться. Дальше мы отправились в сторону Бранденбургских ворот. Бранденбургские ворота – это памятник архитектуры, один из символов Берлина и бывшие городские ворота. Это единственные сохранившиеся ворота города Берлин. Они были построены между 1788 и 1791 годами Карлом Готхардом Ланхансом по приказу короля Фридриха Вильгельма II. Верхушку Бранденбургских ворот венчает квадрига – военная колесница, запряженная 4 лошадьми. Эта скульптура во время наполеонских войн, после того, как французы оккупировали город, была вывезена в Париж и возвращена только через 8 лет. Во время Холодной войны Бранденбургские ворота были частью Берлинской стены, разделявшей Восточную и Западную Германию. После исторического падения Берлинской стены эти ворота стали символом объединенной Германии. Гуляя по городу, мы наткнулись на необычное сооружение. Им оказалась мемориальная церковь кайзера Вильгельма. Протестантская церковь появилась в 1896 году, и церковь возвели в память о первом императоре Германской империи Вильгельме I по приказу его внука, последнего императора Вильгельма II. Долгое время мемориальная церковь была самой высокой церковью в Берлине. 113 метров высотой, вмещала в себя до 2000 прихожан. На церкви было установлено 5 огромных колоколов, а внутри здания было украшено чудесными мозаиками и барельефами. В 1943 году во время проповеди на церковь упала бомба. Разрушено было 70% здания. Сохранилась лишь главная башня собора. После войны возник вопрос о дальнейшей судьбе руин церкви. Жители города настояли на сохранении главной башни и ее реставрации. Сейчас сохранившаяся главная башня мемориальной церкви кайзера Вильгельма вновь отреставрирована и служит памятником предостережения, напоминанием об ужасах войны и хрупкости мира. У меня за спиной находится мемориал, посвященный жертвам Холокоста, который представляет из себя поле, где расположено более 2700 серых тумб. И сейчас мы пройдемся вовнутрь, чтобы рассказать об одной интересной особенности этого мемориала. Психолог Колин Эллард отмечает особенность воздействия архитектуры комплекса на посетителя. Проходы между плитами сделаны такими узкими для того, чтобы идти по ним вдвоем было неудобно, и оставшись здесь в одиночестве, посетитель начинает переживать сложную гамму чувств.
Гуляли только что по Берлину и увидели очень интересный магазинчик, хочу показать вам. Это магазинчик, посвященный светофорам. Здесь в Германии очень интересные светофоры, на которых изображены человечки. Есть красные человечки и зеленые. А вот как раз пример, смотрите, стоит светофор. Это красный свет, сейчас будет зеленый свет. Интересно то, что я выяснил, есть такая информация, что провели исследования, доказали, что такой человечек на светофоре вызывает гораздо больше позитивных эмоций у пешеходов, чем обычные светофоры. И здесь в этом магазине можно купить даже мочалочки, можно купить разных уточек, можно купить полотенца, футболки. И посмотрите на это, можно купить даже презервативы с этим человечком. Здесь очень много всего интересного. Вот такой необычный магазин нам попался в Берлине. И, кстати, честно говоря, очень хорошие сувениры, потому что такое вы найдете только здесь. Вот это отличительная черта как раз Германии. Сейчас мы добрались до Музейного острова. Это центр притяжения любителей искусства, центр притяжения большинства туристов, которые прибывают в Берлин, потому что на острове находится сразу несколько главных музеев этого города. А также здесь расположился кафедральный собор. Это самая большая протестантская церковь в Германии. И удивительно то, что помимо всего этого отсюда также открывается вид на телебашню Берлина. Высота этой телебашни 368 метров, и построена эта телебашня была в 1969 году. Честно говоря, не хватает немножко солнышка, но тем не менее глаза у меня разбегаются, не знаю, куда даже смотреть, потому что здесь очень много мелких интересных деталей на каждом здании. Сейчас пройдемся ближе и покажем вам всю эту красоту. Мы сейчас движемся вглубь Музейного острова, проходим мимо кафедрального собора, и обратите внимание на музей передо мной. Это здание мне почему-то нравится больше всего. Это старый музей. Это музей античного искусства. Огромные колонны. Классная поляна напротив него. Мы бы, конечно, здесь полетали на дроне, но сегодня здесь Карл III, сами понимаете, в Берлине. Поэтому я думаю, что нас быстрее застрелят, чем мы взлетим на этом дроне. Сегодня здесь очень много везде полицейских. Здание, которое мне понравилось, называется Старым музеем. Это творение архитектора Карла Фридриха Шинкеля и самый старый музей города, а также первый музей, возведенный на Музейном острове. Это событие произошло в 1830 году. Музей был построен для художественной коллекции королевской семьи Пруссии и до 1845 года назывался Королевским. Сегодня Старый музей в Берлине представляет богатейшую коллекцию произведений античного искусства греков и римлян, киприотов и этрусков, причем коллекция этрусского искусства является крупнейшей в мире за пределами Италии. Рядом со Старым музеем находится очень красивое здание, которое также привлекает внимание. Это Берлинский кафедральный собор, крупнейшая немецкая евангелийская церковь в центре Берлина. Хотя кафедральным собором не является, официально его называют так. В первоначальном виде здание имело высоту 114 метров, включая купол. Однако церковь сильно пострадала во время Второй мировой войны. После масштабной реконструкции высота собора снизилась до 98 метров. Фасад украшен силезским гранитом и богато украшен декоративными элементами, колоннами, скульптурой, барельефами и балюстрадами. Здание имеет квадратную форму. К центральному входу ведет широкая лестница, на которой возвышается арка. В середине портала расположена картина с изображением явления Иисуса. Если посмотреть выше, то можно увидеть крест и статую Христа. Направляясь вглубь Музейного острова, мы оказались у Старой национальной галереи. За стенами великолепного здания, напоминающего античный храм, находится богатейшая коллекция произведений искусства XIX-XX веков различных стилей и направлений. Во время Второй мировой войны музей был серьезно поврежден. Реставрацию завершили только в 2001 году, вернув зданию оригинальный внешний вид 1876 года. Turning all
Сейчас исторический момент. Через пару секунд я окажусь первым в куполе, точнее на самом верху купола Рейхстага. Посмотрите, мы уже почти добрались. Подъем был не из легких, нужно было идти пешком очень долго. И вот он этот момент, друзья. 8 утра, и мы здесь первые. Посмотрите, больше никого нету. Он даже открытый, здесь все мокро, видимо, ночью был дождь. Сюда можно попасть бесплатно. Вам нужно только просто зайти на сайт Рейхстага. Там можно выбрать любой язык, который вам будет удобен. Регистрируйтесь. Главное, заходите заранее, потому что в основном все места наперед заняты. И добро пожаловать в Рейхстаг, не надо платить деньги. Здесь вы берете аудиогид на нескольких языках, также выбираете, который вам подходит, и отправляетесь исследовать эту террасу. Сейчас находимся возле Бранденбургских ворот. Помните, когда мы были возле мемориала жертвам Холокоста? Проезжал Карл III. Так вот, собственно, он остановился в этом отеле Адлон. Здесь очень много полиции, очень много полицейских. Видимо, он будет уезжать. Посмотрим, получится у нас снять это или нет. Сейчас мы добрались до центральной площади Берлина, Александрплац, и наша любимая рубрика в режиме онлайн. Мы посмотрим вместе с вами, как это выглядит. Здесь уже указатель, смотрите, красивый небоскреб. Итак, барабанная дробь. Что же нас здесь ждет на этой площади? Честно говоря, друзья, я серьезно сюда поднялся впервые, и я, честно, не понимаю, что происходит. Что мы должны были здесь увидеть? Возможно... Да нет. Ну, в общем, теперь вы знаете, как выглядит центральная площадь Берлина. Друзья, здесь на площади Александрплац находится необычное сооружение. Это берлинская телевышка. Высота этой телевышки 368 метров, и построили ее в 1969 году. Самое интересное то, что это считается самым высоким сооружением Германии и занимает 4-е место по высоте в Европе и среди других телевышек. Там наверху есть смотровая площадка, куда можно подняться. Но, к сожалению, вокруг Берлина нету каких-то красивых гор или высоких сооружений, которые достойны внимания, поэтому подниматься наверх мы не будем. И на этой площади, помимо этого сооружения, я не нашел больше ничего интересного. Прогулялись дальше по площади, обошли телевышку, и здесь у нас открылся необычный вид. С той стороны у нас находится музей. Дальше у нас идет кафедральный собор, который мы уже с вами видели, где мы уже были рядом. Дальше идет интересный фонтан, скульптура, выполнена необычно, очень необычные скульптуры там.
Дальше у нас идет церковь. Поворачиваемся, здесь у нас идет телевышка. Двигаемся дальше. Здесь у нас идет ратуша. И на этом достопримечательности на этой площади заканчивается. Но сюда стоит прийти. Это уже совсем другое дело. Друзья, мы уже собирались отсюда уезжать, и я вспомнил про знаменитые часы мира, которые вы сейчас видите перед собой. Часы были построены в 1969 году, и эти часы показывают время всех часовых поясов. Сейчас это считается памятником архитектуры. Сюда приезжает очень много людей, чтобы пофотографироваться на фоне этих часов и полюбоваться ими. Собственно, достопримечательность со стороны выглядит вот так. И открывается вид на телебашню. Друзья, сейчас мы добрались к нашей следующей достопримечательности, и это будет последняя достопримечательность, которую мы посмотрим в Берлине. Это часть, самая известная часть сохранившейся Берлинской стены. Это галерея Сайт, где находится огромное количество разных изображений на этой стене. И здесь есть одно суперизвестное изображение, про которое, я думаю, многие уже догадались, которое многие уже видели, но мы вам его покажем, сколько людей хотят там сфотографироваться. Также хотел добавить, что протяженность этой галереи 1316 метров, что делает эту галерею самой длинной художественной галереей в мире, которая находится под открытым небом с постоянной композицией. Вот что это за место. Смотрите, друзья, на обратном пути здесь народу стало гораздо меньше, так что не переживайте, если кому-то нужна такая фотография, вы можете ее сделать. Я думаю, что вы все знаете, что это такое, и уже неоднократно видели это изображение в интернете. Его даже печатают сейчас на футболках, на чем только его уже не печатают. В общем, ситуация вот такая. Друзья, небольшая рекомендация от меня. Если вы заинтересованы этой галереей, и вы сюда будете приезжать, не останавливайтесь в самом начале, как это делают все, возле знаменитого изображения. Продолжайте гулять, идите дальше, и вы найдете огромное количество картин, которые не менее привлекательные, чем те, которые в самом начале. Я бы даже сказал, что здесь они гораздо лучше, чем там. Поэтому гуляйте, идите до конца. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Да, друзья, кстати, если кто-то рассматривает какие-то бюджетные варианты размещения, здесь есть такие необычные корабли, скажем, которые припаркованы вот на реке. Такой вид открывается. Мы тоже хотели заселиться в такой подобный кораблик, но, к сожалению, на наши даты все было занято. Хотели на себе прочувствовать и вам показать, какая там атмосфера. Кораблики, конечно, стоят гораздо дешевле, чем номер в отеле. Ну и, соответственно, удобства там гораздо хуже и комнаты меньше. Ну что, дорогие зрители, наше путешествие по Берлину и по Германии подходит к концу. Спасибо, что смотрели этот видеоролик.
Надеюсь, что вам понравилось. Мы, как обычно, старались выбрать самое интересное, что можно посмотреть в этом городе. Многие говорят, что в Берлин смысла заезжать нету. Другие города Германии гораздо интереснее. Но, честно признаюсь, нам здесь понравилось. В городе есть что посмотреть. Да, могу сказать, что сюда нет смысла приезжать на супер большое количество времени, там, на 5 дней, 6, 4. Достаточно будет 2-3 дня, чтобы ознакомиться с главными достопримечательностями. Необычная архитектура, исторические памятники. В общем, в любом случае, посещайте Берлин, путешествуйте, приезжайте. Спасибо за просмотр. Надеюсь, что вам понравилось. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки и встретимся уже в следующих странах.